Так, ну мы уже начинаем убирать помещение, собирать инструмент. У нас наконец-то наладилась погода. Давайте залезем сейчас на крышу, я вам покажу, как выглядит на крыше труба. Ну вот смотрите, вот так у нас примерно выглядит труба на крыше. Конек сейчас здесь сделан временно. Будут делать еще вентиляционную решеточку. Пока вот так сделали. Смотрите, объясню пару моментов. Вот здесь вот, как бы не было это эстетически плохо, как бы это ни смотрелось, но делать герметиком так обязательно. Я уже объяснял в видео, для чего мы это делаем. И вот это дождевое кольцо тоже обязательно. Это отдельный элемент. Есть вот примыкание вот такое вот к крыше. Оно независимо с трубой. Никак оно не герметизируется, ничего. А уже сверху дождевое кольцо. И обязательно по всему кругу герметиком, чтобы не было никаких протечек. Дальше вот здесь у нас внутри герметик. Вот здесь в две полосы минимум герметик идет. И еще потом снаружи тоже проходим и здесь, и здесь. Просто у нас сейчас закрыто это все вот таким образом. Не буду уже открывать, сейчас дожди и передают опять дождь. И еще вот такой момент. Смотрите, вот здесь тоже на шве, когда делаете, у меня уже было так, что вот в этом месте, хоть вот так проходил, и вот в этом месте капельками текло по шву. И я сейчас вот так вот прям забиваю герметик в шов, чтобы не было протечек. Все, труба у нас поднята примерно на сантиметров 65-70 над коньком. Минимум 50 должно быть. Вот она в цвет крыши. Все смотрится очень даже красиво. Вот. Герметик, не пугайтесь, его с улицы никто никогда, и вы сами не увидите. Его видно вот вблизи. Издалека он сливается, и его никак не увидишь. Но обязательно надо так делать, иначе будет протекать. И герметик мы всегда используем красный, потому что я уже говорил не так давно, что он имеет очень хорошую адгезию, он не каменеет, и он всегда остается как резиночка. Он как раз предназначен им двигатели мажут. И вот такие вот вещи, где как раз нужна подвижка. И он себя очень хорошо показал в этом смысле. Вот. Ну а у нас вот смотрите, какая здесь красота в лесу. Вот так вот здесь все это выглядит. А там вот за деревьями Горьковское море находится. Вот такая вот здесь у нас красота. Все, мы сейчас собираем инструмент, затапливаем, и все, объект готов. Ну что, друзья, вот у нас и готов очередной камин в доме. Вы можете наблюдать его во всей красе. Сделан он, напоминаю, под отделку. В дальнейшем он будет выглядеть примерно вот так. Сейчас покажем вам картинку, от чего весь дизайн отталкивался. Вот. Сейчас это сделано как черновой вариант. Это основа для дальнейшего его преображения, так сказать. Как он будет выглядеть в дальнейшем, я надеюсь, мы увидим с вами. Ну а сейчас пройдемся. У нас здесь, смотрите, сделан дровник. Объясню, вот дровничок такой. Вот это вот уровень чистого пола. В дальнейшем здесь будет заливаться еще теплые полы. И это уже сразу мы подняли для вот этого уровня. И это будет заходить, пол сразу будет заходить внутрь дровника.
Вот. Дальше у нас идут полочки. В дальнейшем они будут отделываться, как предполагает заказчик, керамогранитом либо подступенками с таким подворотом. Ну а все будет в камне. Ну вот можно будет увидеть примерный вид, как был на картинке. Вот, все. Элементарно, просто, эстетично, красиво. По мне так даже в таком виде это выглядит очень даже красиво. Труба у нас очень высокая, тяга очень хорошая. Да и, друзья, не забывайте подписываться на наш канал, оставлять комментарии, задавать вопросы. И мы продолжаем. И увидимся на следующем объекте. До скорых встреч!